Знаете, есть одна проблема у людей из стройки. Они не умеют отдыхать. Потому что стройка учит постоянно думать. Сроки, люди, деньги, проблемы. Даже когда ты дома, ты все равно в стройке. Просто в голове. Поэтому стройка – это не профессия. Это состояние. Если у тебя тоже стройка в голове 24 часа, ты понимаешь, о чем я.